Різдво велике свято, яке називають зимовим Великодним. В Це свято прославляють прихід Спасителя. Церква говорить, що воно має глибоке богословське значення. І, по словам великого преподобного Афанасія, який жив ще в IV віці, Христос прийшов в этот світ і став чоловіком для того, щоб людина став Богом. И вот, понимаете, это, безусловно, великое событие вселенского масштаба. Это не просто историческое событие, как кто-то может там подразумевать, но это прежде всего событие, которое перевернуло всю нашу природу. Бог... Представьте себе, тот, который создал законы мира, мира бытия, который создал человека, он становится одним из нас. Он принимает на нас ограниченную и немощную человеческую природу. Принимает для того, чтобы искупить нас от греха, для того, чтобы эту природу очистить и изменить, преобразить ее в себе. Тому святкування різдва не обмежується лише одним днем. Різдво, за словами єпископа, дає певний відгомін на увесь рік. Передує святкуванню різдвяний піст. Потом свят вечер. Израильтяне православные встречают святую радость через два. Рождество безусловно продолжается еще на протяжении нескольких дней. Это, ну, как как минимум три дня, так э, э, у нас принято в народе. Хотя отдание Рождества будет только лишь через семь дней, да. То есть мы как бы будем на протяжении целой недели воспоминать Рождество и прославлять его в своих богослужениях церковных. Для резьба Александрийцы могут visit храмы миста, где каждый дня отбывают святковые богослужения. У храме говорить владика, каждый прихожанин, шукающий свое. Мне очень хотелось бы сказать, что это не просто, знаете, вот такой способ какой-то подзарядки, как это вот можно иногда слышать и видеть в наших людях, да, то есть вот пришел в праздник там, поставил свечечку. Помолился, безусловно искренне ну и все Д. понимаете это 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 к сожалению последствия неполноценного э, э, понимания э, вообще духовной жизни то есть рождество человек должен встретить определенно подготовившись не просто прийти в храм, и поставить свечу, вот, и все, вся задача, да, этих дней, нет, это прежде всего огромное духовное перерождение, изменение в себе, это прежде всего исповедь, это причастие, и вот уже, когда человек, если он не смог, к сожалению, в течение поста это сделать, ну, вот, ему дается уже как бы крайняя возможность, да, уже вот э, праздничное богослужение, праздничная литургия, приходи, исповедуйся, причащайся, принимай эту радость, даже если ты и не совсем Всем постился, все равно церковь примет твое покаяние, церковь примет твое вот такое желание и стремление быть с Богом. Також до та після різдва городяни полюбляють ходити в гості, відвідувати рідних та знайомих. Єпископ говорить, що такі зустрічі мають давню традицію. Але велика проблема сучасних людей у тому, що справжнє значення таких відвідин давно позабуте, і люди зазвичай ідуть у гості та запрошують гостей до себе, аби смачно попоїсти та попити. Чому така традиція з'явилася? Вона появилась дійсно неспроста, і наші благочистиві предки розуміли її дуже просто. Они ходили друг к другу но не для того, чтобы, извините, наесться или там, выпить каких-то горячительных напитков, а для того, чтобы поделиться этой радостью друг с другом, для того, чтобы в этом тесном уже семейном кругу прославить Христа, прославить Его Рождество и так дальше. Ну, к сожалению, вот как-то выхолощилась эта традиция и осталось только лишь ее такие материальные и, ну, я бы сказал, фольклорные компоненты. А дух, о духовном мы забываем. Нас У ці святкові дні єпископ радить відвідати хворих, немічних та знедолених людей, які особливо потребують уваги та підтримки. За словами єпископа, ціла низка церковних свят у грудні та січні досить інтенсивна, але за цією інтенсивністю криється бажання церкви та духовного світу якнайбільше наблизитись до людини і дати їй можливість зрозуміти ті духовні моменти, які можуть зробити людину щасливою.